В саду на старом кусте черной смородины жил паучок. У него было 8 лап и 8 глаз, а вот друзей у него не было. Чтобы хоть с кем-нибудь пообщаться, паучок строил сети паутины и ловил в них беззаботных мух и комаров. Но разговор не получался. Мухи постоянно жужжали, а комары противно пищали. Впрочем, слуха у паука тоже не было, но он остро чувствовал, как случайные гости ерзают, копошатся в паутине, и это паучка очень расстраивало. От досады восьмиглазый съедал пришельцев и штопал в паутине прорехи. А после всякий раз размышлял, мол, как было бы хорошо заиметь друга, сидеть рядом, молчать, смотреть на закат и потаскивать из фарфоровой чашки пузатые и сине-черные ягоды смородины. Дни походили один на другой. Лето заканчивалось, ветра становились все сильнее, холодный дождь то и дело рвал пустую паутину, а друг все не находился. И вот однажды, погожим сентябрьским утром, паучок построил такую сеть, что любо-дорого. Логарифмические спирали, спирали Архимеда — все это могли бы увидеть люди в его творении, но тот, кто смотрел на мир 4 парами глаз и видел больше. Новая сеть была не для мух. Паучок, закончив строительство, устроился в центре паутины и подпрыгнул. Потом еще и еще и еще, выше, выше и... В какой-то миг куст, служивший ему домом, показался крошечным. В ту же секунду паучок, уловивший движение воздуха, выкинул шелковую нитку перед собой, охватил ею хвост последнего теплого ветра и исчез. Сонные мухи еще долго судачили об этом. Кто говорил, что паук перебрался на яблоню, кто говорил, что на абрикосовое дерево, а злые языки утверждали, что он и вовсе в другой сад перелетел, да там и сгинул. Но все они заблуждались. Они не знали. Паучок отправился в путь на поиски родственной души. И если вы встретите на своем пути паучка, не гоните его, посмотрите в его мудрые глаза, и вы увидите теплый летний вечер, двое смотрят на запад, и ягоды, спелые, сочные, кисло-сладкие ягоды в белоснежно-фарфоровой чашке времен династии Тан.